опасно висит. Но я увидел, это <laughs> наши местные. Так, ребятушки, ребятулечки, давайте плюсики, лайки ставим. И плюсики вместе с лайками. Давайте мы при, при том, при всем, э, чтобы мы тоже понимали, какое у нас количество людей здесь. И сейчас мы сразу приготавливаем, приготавливаем листочек, ручку, будем переписывать ники, ну там ник, такой, такой, такой. И желательно, чтобы вы были в эфире и чтобы нам сразу диктовали э, этот самый. Адрес куда отправлять. Начинаем с самого малого. Начинаем с самого малого. И к малого, самому большому. И к самому большому. Так, ребятули. Э, значит, разыгрывается э, сейчас э, рулеточка. Вот такая рулеточка разыгрывается первый слот. Как в этом в американском. Заходим в сообщение. Так э, все видят сообщение? Ну, блище. Блище. Давайте, я даже, я даже не буду смотреть, кто это будет. Потом возвращаемся. Вот он. Это у нас э, Николай Невезе. Тот, кто Николай Невезе написал сообщение. Его Степанов. Степанов выиграл сегодня рулеточку. Поздравляю, ребята. А ну, есть Степанов у нас? Степанов я в эфире. 20... Дві хвилини назад він підписався, до речі. Дві хвилини назад він підписався там, де ніколи не везе. Будь ласка, рулеточка ваша, я переписую. Зв'яжіться з нами, наш номер 097 212 51 84. Так, я пишу. Степанов. Степанов, ну є в ефірі він чи немає? Та я от не можу зрозуміти. Степанов, відпишіться, Степанов. є в ефірі чи немає. Степанов, смс. Ніколи не везе. Ніколи... Не НВЗ, не Рулетка, рулетка. Ну, она у нас одна рулетка. Это первый слот. Что а, там, какое настроение в эфире? Что-то я не вижу, не слышу. 311 человек. А 311, тин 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 плюсики, шмюсики, и желательно наши лайки, ребята. И лайки, они нужны. Николай не везе, Степанов, и... Коли меня. напиши что щось там. Ладно. Ваш приз чекає сутки. Якщо через сутки ви його не заберете, то давайте так. Якщо ви його не заберете, ми не будемо переігрувати це. Це все піде, ви знаєте куди, хлопцям туди. Надо воно там, не надо, будемо відправляти, будемо робити вам очок. Це буде, мабуть, так правильно, щоб не переігрувати на цей. Так що, щоб ви розуміли. Тепер, ребята, розігруємо шли машиночку цю, там є якась продуктивність? Люди пишуть, перевіряйте виконання умов. Так. Щоб людина була підписана. Ми Сиділа. це обов'язково обов перевіримо, дивіться, тут в нас... Е... ну давайте, чекай. Добавить в ответ, значить він підписаний. Да. Все, все, ви правильно. Будь ласка, якщо я десь щось помиляюсь, ви правильно робите, будь ласка, напоминайте. А то тут помню, тут не помню. Так само характерно, що людина підписалась 2 хвилини тому назад. И немає його в ефірі. Странно. Далі, ребята, тулички в з свого Давайте поїхали. Далі розігруваємо шліфмашинку. Так, поближче, щоб було видно. Вверх, вниз. Дон. Ай. Вниз. Всім удачі, Гена. Той, хто написав всім удачі, бачите, він 2 дні тому назад підписався. Значить, перевіряємо, підписаний він. Добавить в відповідь. Він значить, підписаний. Значить, всім удачі написав. Гена. Той, хто написав всім удачі, пишемо. Ви виграли. Ви виграли? Гена є тут у нас? Ви Так, сейчас пишем гена. Другая. Гена. Всем удачи. Всем удачи. Это а у нас шлиф машинка МОС 450. Ну кто-то радуется там вообще за, за человека или нет? Так, поехали далее. Разыгрывается в нас третий приз. Значит, У нас шліф машинка вібраційна. Є продуктивність? 360. 360 людей, 360. ребята, будь ласка, діліться, діліться, діліться. Якщо вам не тяжко, нажимайте, будь ласка, сердечко. Так, давайте тоді що? Вниз поїхали. Я хочу дойти донизу. Ви бачите скільки сообщені? Поверху ми поковырялись отут. Дуже хочу. Олег чорточка мел. Олег чорточка мел внизу. Дуже хочу який. Олежа, є ви в ефірі один день тому назад підписав. Ну, заходимо, перевіряємо. Зараз, зараз, зараз перевіряємо. Не підписан, бачите? Не підписан. Не підписан. В сторону. Олег, извините, умови для всіх одинакових. Вы что-то хотели, ребят? Да, Добрый день. Я на у нас сейчас просто нам надо 20 минут. У нас прямой эфир, розыгрыш ну, обещанный. Хорошо, все, все. Мы Пожалуйста, да, у меня 20 минуточек. Да. <laughs> Спасибо. Кать, идем вниз, идем вниз, идем вниз, идем вниз. Оп. Супер. Станислав Добрицкий. кто ты написал э, супер. Я в эфире. Теперь разыгрывается ця сварка. Давайте ее проверим. Внутрі, ребята, держим кулачки. Зварка виникає таке, таке дело. Сварка зараз любая новенька, бачите, все, щоб ви не думали, що у нас щось тут. Це. У нас все новеньке, все чистеньке. Ну що там? Що, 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 що з настроєння? Я не слышу. Гді аплодисменти? Давай нижні коминти. Самі нижні. Самі? Ну давай самі. Будемо, будемо якось міняти. Давай. Середні коминти, вище, нижче. А тут багато, ну, давай вже зупиняти. Так, Ярослав и черточки. Успеху всем. Ярослав. Ярослав, тут. Хоть кто-то будет да, в эфире, ⁇ -мо ⁇ стики плюсики указали, не помню. Есть подписанный, Ярослав подписанный. Повертаемся. Успеху всем. Четвертый Ярослав выиграл у нас. Дальше Ярослав. Так, разыгрываем шлиф машинку вот все, ребята. Давайте на самый низ идем. Давай так вот. Раз, два, Це, получается убираю. Юзер э, 184. Сейчас. Юзер. Сейчас надо перепроводить. Бачите? Юзер. Беру участь. Який. Він підписаний. Значит, я переписываю. Значит, юзер 18, 45, 28, раз, 4 восьмерки, 420. Написано, беру участь. Рандомайзер краще, але Нема такого рандомайзера, щоб під коментарі Ну, Ми в наступний раз на наступних 10 тисяч підготуємося краще. Це просто було, знаєте як, ми сиділи, думали, думали, вже в чаті GBT, там якісь програми, якесь це, все, це, це якось, ну коротше. Я вже вирішив, давай так, по-нашому, по-простому, по, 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 по а там вже будемо вже якось це. Так, це ми вже виграли. Ну така каш, машинка, ви бачите, яка? Крута. будет у нас сейчас разыгрываться вот эти три подарки. И самое последнее будет разыгрываться сварка и гайковер. То есть самая последняя, а потом гайковер. Так, идем теперь на середину, ребят. Все, все, мы видим? А если человек два раза выиграет, значит человек два раза выиграет. Мото Арт Кустом. Надеюсь, что выиграю. Мото Арт Кустом. Есть такие или нет? Заходимо, перевіряємо, він підписаний. До речі, в нього щось зв'язане з дисками там туди-сюди. Людина торгує. Так, все, відлажуємо. Ще одна болгарка, ребята. Ще одна болгарочка. Так, ще знову йдемо на... Ідемо наверх. Хоп! Віталік виграв. Віталік, ти в ефірі. Йоми. Це наш знайомий. Это коротше наш знакомый. Так, перевіряємо, підписан чи ні, бо в мене дуже багато знайомих, які не підписані. Він не підписаний, так, виходить? Підписаний. Так, підписаний? Да, підписан? да. А, я на нього теж підписаний, кстати. Із-за цього воно не покаже додати партнер. Так. Что ви міг Ну, це фарт, це фарт. Він в ефірі. В ефірі? Не. Ну хуй що то написав? Конечно, он рад. Рад очень сильно. Зашибись. Я рад, что он рад. Фартовый человек. А, так подожди, друг мой. Ты не выиграл, потому что ты... А как мы профукали, не увидели два смс а? Опа. Умовы для всех одинаковые, выбачай. Едем дальше. вот, вот ты сейчас объясни людям, чтобы блин, мы смотрели. Вот как вот объяснить? Ваня, ти смотри, блядь. Микола Таргонський. А може буває? Микола, Віталік. Значит, Микола підписаний у нас. Підірка, тут, тут Микола підписана, а там Лена. Ну яка різниця? А може буває? От він виграв. Він підписаний. Микола, є у нас тут? Є тут Микола. есть, поехали дальше. Так, я не убрал, убираю. О, ну что, если стаканчик пайрана отправлено. Это хорошо. Так, ребята, едем дальше. Тойот твою. А что а такое? А, это уже вверх. Едем обратно вниз. Лена Пажническая. Хочу приз. Лена поощинская Рядом с Таргановским Смотри Лена поэта, хочу приз Лена, вы выиграли Вы должны быть в эфире, Лена Вы у нас что-то недавно брали, по-моему Лене болгарка не нужна Дайте мне, пишет Сергей Как, вот если я не буду смотреть То я не буду видеть, давайте хоть так Вот так вот Я не вижу, я вижу только белый экран что, останавливаться? Да, давай. Це у нас Александр Андре... А, Андреен, 280. Семерочка, зачетный магазин. Александр Андреен, 280. Есть в эфире, надеюсь. Он подписан. Лютый подставни в комментариях. Ну, кстати, Почти типа 3000 человек подстаны Ну да, тут все наши родственники. Ну да. Так, разыгрываем гайковерт и разыгрываем славку. Ребята, давайте тогда. Я сейчас буду маслать, а вы там говорите, когда мне останавливаться. Ваня, ты мне скажешь. Да. Листаю, листаю вниз. Ну, я... Так если я... Вот видите, она блестит, я не вижу. Имен там, и туда-сюда. Стоп. Поворачиваю. Ну, вверх, да? Это Олег Пысларь. Всем удачи. Олег Пыслав. Есть? Олег. Пысларь. Сларь. Подписан. А может сварочку я косер? Ну ладно. Что? Можно было бы именно так, чтобы она была в эфире. Не, ну было у нас не было таких умов. Сейчас начнется, ты что? Ну давайте тогда сделаем. Сейчас разыграем. Меня поддерживает тут. Хорошо. Разыграем вот эту сварку. Вот эту русалку разыграем еще дополнительно. Для тех, кто будет в эфире. Договорились? Вот, чтобы вы знали, что семерочка не жадный магазин. Так. Придется просто поднимать цену. <реклама> <реклама> да, если будет что-то замовлять и будет трошки дороже, не Не <реклама> <даже убирать. реклама> <реклама> Значит, разыгрывается вот эта вот сварочка. Я сейчас куда листаю? Вниз, вверх, говорите. Вверх, вверх, ну, все хотят вверх. То есть я, ну, как бы ну, вверх, вниз, да. как бы листа, ну вниз пальцем, а сверху сообщение, да, да, правильно? Да. Чтобы не, не да. так вверх. Все, и первый есть... комментарий, стоп, и останавливаемся, да, правильно? Да, давайте. Ну. Есть что за. Дмитрий. Дмитрий, хай, всем счастливо. Дмитрий, я в эфире. Ну не кажи, що немає. Ну, Метро. Не... І де... діло в тому, що він підписаний. У нього 115 чоловік на нього підписано теж. Пишу. Ви виграли. приз. Автомобіль. <різь> Кажу, якщо, якщо за сутки за, до завтра, до... А є... 80 очень быстро настанет, будет дороже. Конечно, конечно. Ну, реально, было обещано, пацан сказал, пацан сделал, каждые 10 тысяч разыграем 10 призов на мое усмотрение. Ну, сказано, сделано. Теперь. вся сварка уже все ушла. Теперь давайте разыграем вот эту вот эту вот эту для эту Кто эту Сколько у нас там человек? эту А ну, покажите, что вы там есть. Плюсики? Да, плюсики. плюсики, плюсики и и лайки. Самое, чтобы телефон сейчас не... во всех плюсиках. Ну что то 10 человек и никого нет в эфире. Ну это капец А помнишь, когда мы... А, сейчас мы 80 тысяч, мы сейчас сделаем так, а потом сделаем дополнительно что-то придумаем для тех кто что-то купил, вот с периода с по периоду. Да, как с тетенки. мы Мы выбирали и показывали. Помнишь, женщина выиграла генератор? Mm -hmm. Я не помню, откуда. Я знаю, она почти она не плакала в это. Да ну, же, Ну, может быть. Да. Мы тоже там разыгрывались. Но это было перед Новым Годом, да, по-моему. Ну, все, плюсиков танцевать можно. Сма плюсиков, хорошо. Теперь давайте посмотрим, кто больше плюсиков написал того и тапки. Да не, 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 не. Я шучу. Так, что делаем? Куда листаем? Пальцем вверх или пальцем вниз? И будем выбирать только те людей, кто в эфире. Слушаю. Пальцем вниз или пальцем вверх? Уточняю до миллиметра все, чтобы потом не было... Понял, нет ответа. Поехали. Кто-то будет говорить стоп. А, все, уже закончилось. Да. Теперь вниз. Вниз кто-то должен говорить стоп. стоп. А, так, э, ну, я думаю, что какой, кого выбирать, говорите, нижнего или верхнего? Кто в эфире есть, давайте это вы выберем. Так, Вадимка есть? Все-таки палец ниже к Вадимке, чем... Вадимка есть? Пише, халявний, халявний буває і тільки сир у мишеловці. І то не завжди. Вадімка, той, який тут пише всяку, 23 минути назад, 23 минути назад він підписався і його немає. Вадімка, як за мене. Вадімка, mm -hmm. це тут зараз я зайду по що тут. Оранж Дрем. Короче, и Жак у него мотоцикл. Вадимка. Вадимочка. Дорогой мой друг. Бывает все-таки... Бывает в жизни и какие-то положительные дела, да? Вот ты выиграл, а тебя нет. Поехали дальше. Не будем. У нас мало времени. Стоп. Это у нас получается, что то оно останавливается на Дима. Дима, прямая участь. Есть в эфире? Дима, прямая участь. Ты показывай на камеру. Есть такие член? Нема. Дима, прямая участь. Есть в эфире? Да. Раз, два, три, четыре, пять. Не. Нема. Поехали далее. Виталий Меломан даю один смс. Виталий Меломан. Что дает один смс. Вот он. Виталий Меломан. Раз, два, три, четыре, пять. Нема. Капец. Стоп. Вот кто-то тут такую мне беру так, стан, стантер. Стантер. Вот такую вот фоточку прислал. Стантер Лизочку. есть у нас? Раз, два, три, четыре, пять. Давайте быстрее только говорите стоп. Стоп. Да бляха муха, это да что такое? Да так ничего, чего она так? Еще раз давайте. Стоп. Э, Васил. Ва, э, Васил. Василий. Хай всем щастить. Хай всем щастить, Василий. Снимаем? <реш> а ну, еще раз фотку. А ну, Василий, еще раз. Есть? Yeah? Сейчас увидим. Вроде бы, як е. Напишіть, ну, ви виграли сварку, якщо ви є в ефірі. Пишіть щось. А ну, передивись. Він? Да, він, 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 він. А тепер, а як так зробити, щоб е -е, дійсно. А, ну люди бачать це смс, що Ні, він так. є. Тобто люди, будь ласка, дивіться. Це, це, це він. Оттак, Василь, він... А ну... Отак, щоб лице не було вднено. Напишіть було... нам в особисті номер телефона, ми зателефонуємо. Да. Там можно туда, я сейчас и наберу. Чтобы люди видели. Чтобы люди видели. Автомобиль! <реш> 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 вот такая вот сварочка вас ждет. Вот она. О, печатает. Вот. Так, ну номер давайте я вот так щоб вот, Чтобы ну, не, не можно было забанить. Uh -huh. Так, я сейчас его набираю. Так, или вайбер. Ватсап или вайбер. Все ясно. Людина где-то в этом. Вайбер есть? Вайбер есть, Е Вайбер. Телефон Вайбер, конечно. Да, людины у нас дивится. Друзья, бахнет по лайкам. Я думаю, мы этого сегодня заслужили. Ну, надеюсь. Полайкайте, будь ласочка, чтобы добить, может, 300, может, 400 тысяч лайков получится. Так. Ребята, ну вот так вот по-вашему. -по был какой-то стрёмные, да, вот результат или нет? Или все-таки все, все по-честному было? Как вы считаете? Что там пишут, типа? Подарить хотя бы крупную болгарку. Какая-то, да, там, там, говорит, этот самый, там кофе наливает хотя бы, да? Вот, Василий, все их треба. Вот, Василий, Тут... Василій, що такое? Що там случилось? Ответьте мені, пожалуйста, і шо? Василь, набираємо з другого номера. Туди ми ж на тому телефоні в ефірі, кали мене. З другого з іншого номера вайбер телефоную. Алло, Василій, добрий день! Так ви зрозуміли, як вам повезло? что-то выиграю, я никогда не верил. <свят> Но ну, семерочка бывает всякой. <свят> Короче, поздравляю вас, вы просто счастливчик. Ну честно, ну вот так вот получилось. Напишите мне, пожалуйста, на Viber, куда вам отправить эту сварочку. Мы вам сегодня отправим ее. Сегодня ли... Нет, сегодня по-любому отправим. Хорошо, я сейчас напишу. Спасибо большое! Пожалуйста! бывает Бывает, бывает! Надо в это главное верить, походу! Все, добренько тогда! Еще раз поздравляю вас! И жду адрес от вас! Спасибо, я Все, Всего вам доброго! Счастливенько! нам еще какой-то Вася назвал. Наверное, Это то нечестный Василий нам звонит. Не, может, какой-то Вася у нас еще здесь был? Так, э нет, тут Гена, Станислав, Степанов, Станислав, Ярослав, Микола, Александр, Олег и Дмитрий. У нас тут вот Василия не было. Тоже совпадение. Что, ребятки, как вам наш такой вот крутейший розыгрыш? Что вы скажете? Имеет место быть? Делать такие фишечки? Ну... Смотрите, самое главное, самое главное, ваша задача, мы можем, знаете, мы можем, вот что-то бахнет в голову, что-то разыграть, но, может, уже продумаем там, вы уже что-то купили, тетеночки у нас хранятся, может, мы достанем что-то оттуда и начнем разыграть. может, что-то с новенького, может, что-то старенького, короче, чтобы вы знали, магазин Семерочка, на седьмом километре, Одесса, мы находимся на заводской 2447-2448. Мы постоянно что-то придумываем, постоянно что-то додумываем, постоянно что-то делаем уже на протяжении скольких лет. Летом, весной был завал сумасшедший. В общем, сейчас даем хорошие цены на хороший инструмент. Так что, ребята, не забудьте подписаться, тот, кто еще не подписался. Обязательно делитесь видео. Обязательно, если что-то вам нужно, заказывайте у нас. И в целом, я думаю, что с нами будет интересно. Так что всем гарного дня и всем дякую за то, что вы с нами. Всем пока.